Привет, друзья, солдаты и солдатики, с вами Пламбер, и сегодня я вам расскажу, что нас ждет в новом сезоне игры Call of Duty Mobile. Но для начала у вас есть шанс выиграть боевой пропуск следующего сезона, разыграя среди подписчиков два боевых пропуска. Так что подписывайтесь на мой канал и участвуйте в розыгрыше. Когда мой канал наберет 1000 подписок, я еще разыграю 5000 рублей. Так что, друзья, ставьте лайки, не забывайте подписаться для участия в розыгрышах. Ну а мы начинаем. Итак, вышло очень много утечек информации по поводу обновления. Но для начала о режиме королевской битвы. Как мы видим, изменение коснулось и вертолетная техника. Теперь его не так будет легко сбить, так как у вертолета есть возможность выпускать тепловые ракеты для избежания попадания вражеской. Интересная фишка, я думаю, в дальнейшем вся техника коснется изменений вооружений. Далее в дропах будет нам доступно новое оружие Ингилятор. Способен убивать противника с одного выстрела. Он будет доступен как новый навык оперативника в сетевом режиме. Также новый класс умения Полтергейст. На время способность быть невидимым для противника. По карте будут разбросаны бочки. Разбив их, можно найти хороший обвес и карту склада, где тоже можно будет получить броню и адреналин на себя и товарищей. Также будет доступен и золотой обвес на оружие. Пока мне только попадал золотой магазин на 50 патронов. Далее переходим в сетевой режим, где нам будет доступны две новые карты, карта Rust и карта Saloon. Новые режимы 1 на 1, убийство подтверждено и захват флага. Далее, друзья, в игре будут доступны в продаже нунчаки. И самурайский меч. Вот такой вот АК-47 и много других скинов на оружие, которые вы посмотрите в конце видео. Также много персонажей в стиле Дикого Запада. Новые эмоции персонажей, тоже в стиле Дикого Запада. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways. Друзья, а это были самые последние новости обновления игры Call of Duty Mobile. Не забывайте о розыгрыше на моем канале.
ставьте лайки и подписывайтесь. Всем удачи и крепкого здоровья. С вами был Пламбер. До новых встреч. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. You break your back to make me feel again. Stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread where the angels fear to go. But you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You'll break your back to make me feel again. Scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. You'll break your back to make me feel again. Down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home, on my own, in the zone. That's the only way I know, feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone.